Нещодавно стартував чемпіонат аматорського футболу, проєкт Федерації футболу України. Минулої суботи Чернігівщина розпочала свої матчі в рамках цього проєкту. Про це 16 серпня розповіли під час прес-конференції голова Федерації футболу Чорніська області Геннадій Прокопович та старший тренер футбольного клубу Вангард з міста Колюківка Валерій Чорний. Наше завдання полягає у тому, аби разом розвивати чорніський футбол, акцентував увагу старший тренер. Для цього ми повинні спільними зусиллями працювати у потрібному напрямку. У свою чергу Геннадій Прокопович наголосив на необхідності поглиблення співпраці керівництва федерації з місцевими футбольними клубами і насамперед з футбольною командою Авангард з Корюківки, бо без цього не може удосконалюватися футбол, зокрема аматорський. Дійсно, нам усім треба рухатися вперед, бо інакше неможливо досягти позитивних результатів, підкреслив голова обласної футбольної федерації. Надій Прикопович подякував Валерію Чорному за ініціативу провести дівову зустріч, яка повинна у першу чергу сприяти вирішенню комплексних завдань, які так чи інакше пов'язані з футболом. Ця зустріч Організована футбольним клубом «Авангард Рюковка. Е благодаря також підтримки федерації футболу Чернівської області. Ми хотіли би вам об'явити о том, що футбольний клуб «Авангард Рюковка. заявляется в аматорский чемпионат Украины, который стартует у нас в ближайшую субботу. Это новый проект Федерации футбола Украины. Возможно, со временем это будет третья лига чемпионата Украины. И мы при поддержке Карюковской фабрики обоев и также при поддержке Федерации футбола Украины, которая дала нам направление и рекомендацию в этот турнир, готовы стартовать в этом турнире. Наше сотрудничество с Федерацией футбола основано на том, чтобы вместе развивать черневский футбол. Мы со своей стороны как спортсмены, Федерация футбола со своей стороны как организация, которая отвечает за весь черневский футбол. Вот. И мы нашли определенные точки соприкосновения и вместе с ними шагаем дальше в сторону развития нашего Черневского футбола. Так что огромное спасибо Инаю Владимировичу, который пошел лично навстречу нам. И также большое спасибо фабрике, которая в эти э, сложные времена оказывает поддержку Черневскому футболу и в частности нашему футбольному клубу. Да, спасибо, что сегодня вы оценили работу Черневской областной федерации футбола. Действительно, э, все-таки надо двигаться вперед, надо найти точки соприкосновения, мировые угоды. У нас, правда, никогда не было отношений негативных, но, к сожалению, были какие-то шероховатости. Поэтому я сегодня глава Федерации футбола, принимаю решение при поддержке всей футбольной общественности области дать рекомендации Федерации футбола Украины о участии команды футбольного клуба «Авангард Карюковка» на участие в аматорском чемпионате Украины. Я думаю, что, Валерий, вы на будущее будете, если играть во второй лиге на следующий год, если не будете, я думаю, вы будете принимать участие в нашем чемпионате области под их Членовской областной федерации. Я уверен, уже в этом, да. Вот. Если нет, значит, команда будет с достоинством на следующий год представлять команду второй лиги. Это в зависимости от финансовых возможностей и владельца команды. Поэтому я вам сегодня благодарен за том, что сегодня вы инициировали нашу встречу я вам желаю от всей футбольной общественности Черниговщины занять достойное место в аматорском футболе Украины. И желаю, чтобы у нас в дальнейшем сотрудничестве не было никаких шероховатостей. Принимается? Федерация дружит со всеми. Спасибо. Ну еще смотрите, для черниговского футбола участие, ну, по сути, авангард поднимается на ступеньку выше немножко. Для черниговского футбола это является плюсом, как вы оцените это? Много ли команд на подступах вот, к такому уровню? хотелось Нет. бы вам, чтобы они переходили все-таки на этот уровень? Конечно, это уровень серьезный. Смотрите, есть чемпионат области, а сегодня аматоры. У нас ежегодно играет прошу прощения, Едни Вот тоже старт, стартовала уже первую игру в субботу, сыграла. Они раньше принесли свой матч, принимали Викторию Сумы, сыграли на своем поле в субботу 2-2. Вот. В том году Едни Сплиски заняло третье место в Аматорском чемпионате Украины. Это серьезный результат. И чем больше команд будет в Аматорах, профессиональном футболе. Конечно, это развитие черниговского футбола, это успехи черниговского футбола. И я уверен, что авангард Карюковка будет достойно выступать в Амадовском футболе. И дай бог, вы знаете, для того, чтобы заявиться в профессиональную футбольную лигу, для этого надо пройти аматорский уровень. Вот сегодня по всем ступеням, если авангард Карюковка проходит ступень аматорского, на следующий год при их желании, при аттестации Федерации футбола Украины, они имеют право заявиться во вторую лигу чемпионата Украины. И вашей поддержки. Обязательно. И Валерий для к, авангарда, по сути, это историческое такое как бы, решение принять участие в этом матовском чемпионате. Что скажете, как команда готова вообще, Крюковка готова к этому, к такому уровню? Мы, в принципе, три года участвовали в чемпионате среди аматорских команд. Просто это менее масштабный турниры были, меньше команд, меньше разъездов, меньше финансовых вложений, соответственно. Сейчас это очень серьезный чемпионат, очень серьезный уровень. Очень приятно то, что собраны ребята именно из Черневской области. Вот. И я думаю, мы должны достойно выступить и показать хороший результат, тем самым оправдать надежды как болельщиков, так и наших спонсоров и федераций.